После того, как нам поменяли сцепление, мы еще ехали порядка 10 часов из Чебоксар, но на этом приколы не закончились. Примерно, когда нам оставалось ехать километров 100, опять началось что? Биение редуктора. Вот здесь примерно в части, где редуктор крепится с карданом, наверху есть крепление, и оно отвалилось. По крайней мере, это я так думаю. Просто в моменте, когда я набирал скорость, либо резко сбрасывал, появлялось биение. То есть это все то же самое, что было до этого. Сбрасываешь газ, либо резко нажимаешь, ускоряешься. Редуктор задней части, где у него один контакт крепления, одна точка, он, видимо, провисает вместе с карданом, и кардан начинает бить об подрамник. А так, в целом, ничего, машина вроде бы выдержала эту поездку. Если, конечно, не считать сцепление, подрамник, течь коленвала и протекший радиатор. В общем, буду звонить механику, будем договариваться, поднимать тачку и смотреть, думать что-то по подрамнику.